больше 2 дней уже готов сожрать напарника. Как там не запомнить, если там чуть хвоста не завязал? Не соглашусь. Минус 8 килограмм за один день. Здравствуйте, друзья. Уже прошло достаточное время после завершения Дакара. Мы вернулись домой, перезагрузились, отдохнули и начинаем двигаться дальше. За время Дакара получили достаточное количество всяких комментариев, вопросов. Естественно, мы собрали самые интересные комментарии и вопросы. Теперь настало время ответить на это все. Посмотрим, что с этого получится. Поехали. В одной лодке больше 2 дней уже готов сожрать напарника. Плавали, знаем. На сплаве в одной бадарке больше 2-3 дней начинаешь уставать от напарника, хоть на берегу и были друзьями. Мы уже давным-давно ездим с Денисом и как-то не надоедаем. Есть рабочие технические моменты, есть ошибки, есть и радости. Мы с ним выиграли больше, чем проиграли, поэтому все это стирается. Рабочие моменты. Где сейчас Мартин Коломи? Что с ним после той аварии на Форде? Мы продолжаем общаться с Мартином Коломи. Последний раз я его видел несколько лет назад на чемпионате Европы по автокроссу. Он ведет своего сына. Сын молодой и гоняет на автокроссе на багги. Мартин после последней травмы, по-моему, уже с Дакаром завязал. Он, во-первых, крупный, тяжелый. И травма, которую он получил последний раз на Форде, когда зацепился носом и перевернулся, по-моему, даже на прологе. Но после этого он не выходил на старт. Давно ему, кстати, не звонил, нужно будет пообщаться, спросить. Но думаю, что с Дакаром точно он закончил. Как попасть на Дакар? Хорошая тема для обсуждения. Очень много приходит таких вопросов, один и тот же. Как попасть на Дакар? Думаю, что под этот вопрос мы сделаем отдельное видео. Это просто мою историю, как я попал на Дакар. Потому как есть что рассказать, разговор может быть затянуться на очень долго. Но здесь вопрос в другом. В каком качестве попасть на Дакар? То есть в качестве пилота, штурмана, менеджера, врача, повара, водителя пресс-кара, водителя технички, механика, инженера, там, кого только там нет, медиа поддержки, в качестве фотографа, журналиста, спасателя, там, кого только нет. И у каждого есть свои задачи, свои, истории, и своя огромная, колоссальная работа. И, как говорят, у каждого свой Дакар. Я же с кабины грузовика могу рассказать, как я туда попал и все. Обязательно сделаем отдельное видео. Очень заметно, что пилоту, штурманом быть неимоверно тяжело. Скажу, да, абсолютно верно. Я сам больше пилот, чем штурман. В этом году я ехал штурманом, и мне было очень трудно. Во-первых, это не моя профессиональная работа, а потом я ведь думаю, как ведет себя пилот и как ему подать информацию максимально удобно. Ну, мне было тяжело. Пожалуй, подпишусь. Короткое сообщение. Пожалуйста, подписывайтесь. Подписывайтесь, ставьте уведомления, чтобы знать, когда выходят новые выпуски, чтобы не пропустить их. И мы видим, что многие смотрят без подписки. Просто находят выпуски или что-то. Пожалуйста, подписывайтесь, это поможет нам в продвижении канала, ну и вы не останетесь без информации, без интересной информации. А правда, что когда человек сосредоточен сильно на цели, он кушать не хочет? Или у вас нормально все с питанием, 2-3 раза в день регулярно? Ну, во время гонки 3 раза точно не получается, а нормальный завтрак и нормальный ужин по возвращению на бивак, конечно, то есть во время гонки 2 раза питание – это абсолютно. Ну а то, что в целом он кушать не хочет. Во время этапа мы едим такие, ну если уж хочется слишком есть, ну, такие есть гели специальные или там батончики, чтобы перекусить. А потом, когда ты едешь в этапе, там не до покушать, некогда кушать. Ну, ничего страшного, думаю, там 8-10 часов человек, если ничего не ест,
только на пользу пойдет. Ну, лично мне хватает, ну, максимум 2 раза питания в день, это как бы нормально. А, например, ну вот у Дениса, у моего штурмана, у моего пилота, извиняюсь, у него по-другому настроен организм, он без питания не может. Ему нужно обязательно вовремя, регулярно питаться и питаться хорошо. Но он такой. И если он не поест, у него начинается там червяк, его съедает, и нужно, чтобы червяка кормить. Когда Денис голодный, он злой. А мне нравится, когда он злой, он едет быстро. Он торопится на финиш, потому что там будет ужин. Лишь бы это его ошибки не сделать. Но зато, когда Денис накормленный, он такой добрый, веселый, едет, и у нас прям все складывается. Короче, пилот должен быть накормлен, я так понял. Болеем за наших, а почему не показываете турнирную таблицу, на каком вы месте? Если честно, очень мало времени на то, чтобы во время Дакара собирать информацию, упаковывать, отправлять. В таких сложных условиях проводится эта работа для того, чтобы там влоги вываливать в эфир вовремя, но это нелегко. Ну и потом, я никогда не смотрю турнирную таблицу до окончания гонки. Все может поменяться. Ну едем, все, что привезли, все наше. Опаздываем, ну что делать, будем стараться делать лучше. Кто-то турнирную таблицу мониторит там, в течение дня, где, на каком месте. В итоге, по окончанию Дакара, это будет самый важный результат. Во время Дакара я не смотрю. Артур Пламенный, привет из города Семей. Насколько я знаю, вы тоже из Семска. Видео залетает, как Гагарин в космос. Спасибо. Привет большой Семею. Это мой родной город. Я сам с Алматы, родился, вырос в Алма-Ате. В Семипалатинске я учился в автомобильно-механическом. Так что всем моим коллегам Пламенный привет. Артур, какой сезон Дакара для вас был самым запоминающимся? Ну, скажу честно, самым запоминающимся это все-таки южноамериканский Дакар. Очень жарко, очень трудно, плюс эти высоты, там, мы проходили высоту под 5000 метров над уровнем моря. Это горы в Боливии. Как там не запомнить, если там чуть хвоста не завязал? Получил эту горную болезнь, горнячку, мучился. Это было страшное время. Но, естественно, это самое интересное и запоминающееся. Когда в таком состоянии, не понимая, что происходит, а ехать надо. А вариантов других нет. Да, запомнили. Конечно, те ландшафты и как встречает Южная Америка, невероятно. Самое интересное было там. Во-первых, конфигурация, и пески, и камни, горы, высоты, было все. Ну, естественно, столько болельщиков, там такая аудитория великая. Там даже в Аргентине дают выходные в школах и на работе людям, чтобы они приходили, болели, когда проходит Дакар в их районе. Ну, это прикольно, потому что знают, если не будет выходного, все равно никто не придет ни в школу, ни работать, все пойдут гонку смотреть. Там, конечно, хорошо. Как зрителю искренне жаль, что полпути пройдено. Каждую серию этого увлекательного сериала жду с нетерпением и смотрю с упоением. Огромная просьба к автору. Артур, не оставляйте зрителей без внимания на канале на год. Участвуйте во всех соревнованиях и пишите материал, пожалуйста. Что я и делаю. Стараемся записывать, стараемся отвечать на ваши вопросы, стараюсь сделать все, чтобы канал развивался, продолжал. Раз зашла тема про туалеты и души, развейте или подтвердите миф. Слышала, что иногда ездят в памперсах из-за неимения возможности сходить в туалет в процессе гонки. Такое бывает, такое было, но думаю, в этом году такого не было, потому как когда длинные этапы, и на этих длинных этапах лидеры пользовались памперсами. Все-таки, когда начинает давить на мочевой пузырь, а жидкости приходится пить много, это вот в Южной Америке была большая жара и потеря веса, нужно было восполнять просто этот водяной баланс, приходилось много пить. Ну и чтобы не съехать с катушек, там еще растворы всякие пили. Плюс высота, на высоте нужно много пить. И когда давит мочевой пузырь, ехать невозможно, плюс можно получить серьезную травму на прыжке, на ударе на каком-то.
Ну и те, кто бился за призовые места, за первое, второе, там, третье, пятое, десятое место, для них это потеря времени, там, в 2 минуты остановиться, расстегнуться, выйти, сходить в туалет и обратно. Это равнозначно было сразу же потере гонки. Поэтому, ну, это правда. Носили памперсы, ну, только для того, чтобы сбросить давление, и можно было продолжать ехать. Сейчас в Саудовской Аравии нет таких температур, нет жары, соответственно, жидкости воды пьешь меньше, и ну, мы весь этап проезжали без остановки, ни раз никуда не ходили. Ну, вот так. Ну, кому хочется, кто не торопится, может остановиться, отдохнуть, походить, зарядку сделать. Такое тоже бывало. Не доедут. Они конфликты постоянно. Но это, видимо, про нас с Денисом, что мы конфликтуем. Нет, друзья, вам так кажется. Мы не конфликтуем, бывает, спорим, но конфликтов у нас таких нет. Если есть, то все по делу. Доехали? Приветствую из Риги. Сколько за гонку скидываете килограмм? Скажу честно, за эту гонку в Саудовской Аравии я привез 2 килограмма вот здесь. Ну что делать? Работы у меня было немного. Вся моя работа — это сидеть в кресле и читать навигацию. Когда пилот, конечно, там много работы, тем более в грузовом, там руками, ногами работать приходится. Но на этом Дакаре, конечно, мы были в команде South Racing, где кеттеринг на первом месте. Нас Робби кормил просто без остановки и с самыми лучшими вкусняшками, которые только можно. Невероятные стейки, на утро полный завтрак, как в 5-звездочном отеле. Ну, естественно, ужинаем. Мы даже не ходили в общую столовую, туда не завтракать, не ужинать, потому как свой кеттеринг, и это было слишком. Потому и любят South Racing, что там хорошо кормят. А вообще, мой максимальный рывок был минус 8 килограмм за один день. Это было в Аргентине, когда было очень жарко, ну, критическая жара, и очень сложные такие спецучастки были. Несмотря на то, что мы пили с 2 термосов, у меня был 1 термос с водой, 1 с регидроном, и к этапу, к вечеру, когда мы заканчивали, приезжали, эти бачки были пустые. За день минус 8. Ну, это просто вода выходила. Потом мы восполняли, и все. Вот такие скачки. Ну и после Дакара, вот в Аргентине, все такие стройные, красивые. Ну, когда как. То есть в жарком климате сброс идет невероятный. Это просто программа по похудению. В Саудовской Аравии по-другому. Что за пит-стопы? Раньше их не было, и наоборот, петрушили за помощь. Да, в этом году, может быть, в прошлом тоже, но я в этом году точно знаю, на нескольких этапах были такие пит-стопы. Это на длинных сложных этапах разрешили техническую помощь, но только эта техническая помощь оказывалась, да, командами в определенной только зоне, и все это засчитывалось за общее время прохождения спецучастка. То есть мы едем, пробили 2 колеса, дороги очень сложные, каменистые, ну, больше 2 запасок, ну, бывает, кто-то везет и 3, но это уже в автомобилях. Очень большая вероятность пробоя колес, там, разбить диски и так далее. И организаторам, чтобы дать людям возможность продолжать гонку, ну, реально суровые условия. Они в этих участках делали пит-стопы. Ну, то есть, если мы потеряли 2 колеса, а у нас еще полспецучастка горных каменистых районов, ну, с огромной вероятностью просто половина не доедет. Поэтому организаторы ставят пит-стоп, приезжает туда техничка с запасными колесами, там, с амортизаторами, с чем-то, для того, чтобы в этом убойном участке можно было отремонтировать автомобиль или помочь хотя бы заменить колеса, бросить вместо побитых колес новые. Ну, разрешили, и это сделали для всех. Естественно, дальше помощь со стороны невозможна. Любая помощь извне – это сход с гонки. Если честно, то все, что остается от машин, это их название.
Ничего общего с грузовиками, которые выходят из ворот заводов, уже нет. А как все прекрасно начиналось. Это просто спортинвентарь и не более. Да, это так. А что вы думаете, Формула-1, это какие автомобили? Это то же самое болиды. И в нашем случае это грузовой автомобиль, который выходит. Я соглашусь, что у него ничего нет того, что есть в гражданских автомобилях. Ну да, это спортинвентарь. Но зато Дакар – это большая площадка для автопрома. Большой испытательный центр. Те режимы, на которых работает автомобиль в гонке, ну, они максимально нагружены. Да, испытывают. Что? Название там по закону, как называется кабина, и кабина должна быть оригинальная. Все остальное не оригинальное. И какая кабина у автомобиля, так он должен называться. Например, вот у КАМАЗа кабина от КАМАЗа, остальное ничего, но кабина оригинальная. То же самое и у Мерседесов, у МАНов, у Ивеко. Оригинальная кабина. Остальное делай, что хочешь. Такой регламент, и все в этом регламенте работают. Ставь любой мотор, любую подвеску, любые мосты, коробки, колеса. Все, что хочешь. Главное, чтобы ты в технический регламент совпадал. Вот и все. Вот у Ивеко кабина и двигатель Ивеко. У Рено двигатель и кабина Рено. Ну, так команды, которые строят эти инженерные группы, они так конфигурируют автомобиль, как им интересно, что они могут для себя подобрать. Но вот, например, капотный КАМАЗ – это кабина от Мерседеса Зетрос. Мерседес и КАМАЗ – совместное предприятие в Набережных Челнах. Кабина КАМАЗовская. Вот и все. Вроде бы Мерседес, а это КАМАЗ. Таких уже много примеров. Смотришь, узнаешь кузов от автомобиля, а у него другое название. Только бирка другая. Да, кстати, Хино. Хино – это 100% Хино. Двигатель, кабина, мосты, полностью автомобиль 100%. Тойота. Без КАМАЗа и МАЗа это Дакар на минималках. Нечего смотреть. Не соглашусь. Смотреть есть чего, и болеть есть за кого. И Дакар есть Дакар, там всегда есть что посмотреть. Конечно, скучно без МАЗа и КАМАЗа, но что делать? Почему заводские команды даже не пытаются слепить что-то хотя бы отдаленное, похожее на гражданскую тачку? Типа как в Наскаре. Нахрена они участвуют, если без наклеек вообще не разберешь, где Хайлюкс, где Раптор и что такое дача. Ну, здесь я не согласен, скажу, что в Наскаре там только тело от автомобиля. Там вообще другой автомобиль. Ничего, вообще ничего не похоже с тем, который мы видим на дороге. Наскар – это вообще отдельная тема. Это вообще не машины, там какие-то болиды гоняют. А что касается в ралли-рейдах, ну, автопром должен делать на чем-то маркетинг. Естественно, в таких нагрузках и то, что проехать Дакар на стандартном автомобиле не получится. Поэтому автомобили делают специальные для Дакара. Дают им название, дают им бренд. Но потом это просто название работает в маркетинге. Маркетинг. Артур, расскажите, пожалуйста, что происходит на Africa Eco Race и разницу с Дакаром. Africa Eco Race – это гонка, организованная Жан-Луи Шлессером, моего старого знакомого. Уважаемый дядька выиграл все, что только можно. И когда это был классический Дакар, из Парижа в Дакар через Африку, Жан-Луи ездил постоянно на нем, и такая была багги Шлессер с синим цветом. Это конструктор, инженер и очень хороший гонщик. Ему сейчас, по-моему, больше 80 лет. И когда гонка перешла из Африки уже в Южную Америку, тогда он организовал свою гонку по классическому маршруту Дакара. Из Европы в Дакар. Дакар – это столица Сенегала, где проходил финиш этой гонки на Розовом озере. И он эту гонку оставил, сделал такой бренд, назвал Africa Eco Race. И до сих пор эта гонка идет по маршрутам африканских государств. Сейчас Africa Eco Race еще живет,
Там немного другой кворум. Если гонка Дакар стала уже так нарицательным, это только название Дакар, а проходит она в разных местах. И все-таки Дакар это уже такая битва автопрома и топовых спортивных команд. То Africa Eco Race идет в классике по тому старому маршруту. И я мало что могу сказать, я там не был. Но, кстати, это хорошая идея туда попасть, посмотреть своими глазами и посмотреть, что там есть. Знаю одно, что там участие и формат практически одинаковый, как и Дакар. Я попробую собрать больше информации и сделаю отдельный выпуск про Africa Eco Race. Хорошая идея, спасибо.